наклонному тоннелю. Первое препятствие. Пролом такой в полу. Под нами высота где-то уже метров 15 будет. У нас тут особо точек крепления нету. Поэтому крепимся вот за такие штыри. Они идут сквозь всю стену и до металлоконструкции приварены. Это точно, потому что я с той стороны лазил, это уже видел. Так что в них я полностью уверен. Здесь нам надо сделать наклонные перила. Делаем схватик. Оп. Завязываем булинь. Сюда его ввязываем. И контролечку. Так, веревку кидаем через наш пролом. Сейчас. Так, ага, не то взял. Где-то у меня было тут спусковуха моя. Цепляем спусковуху. И через нее страховаться будем. Оп, фу. Так, прошли. Держим выше, ищем точку крепления. Вот у нас, например, это, я думаю, сойдет. Так. Выщелкиваем спусковуху нашу. Ну, больше нам некуда крепиться, остается здесь только. Берем также пусик. Да, больше вроде ничего не видно у нас. Знаю, так себе по надежности, но другого варианта у нас тут нету. А тут вяжем просто штыковыми. Штыки, 3 штыка и контролька. Лишнюю веревку собираем, чтобы она не болталась, и связываем вместе. Все, перила готовы, можете щелкаться. Идем выше. Так, спусковку не надо. Фу. Фух, так. Добрались до верха. Так что он здесь? Ага. Так. Спускаться сюда будем. Я думаю, может тут перила сделать еще. Слушай, я думаю, может еще тут веревку провесим. Димон, может тут еще веревку провесить одну? Для безопасности. Бля, я так не спрыгну с таким рюкзаком тяжелым. Потому что, блядь, в нем нагружено пиздец сейчас снаряги. Держи. Давай картон. Так, подожди, давай целлофан сразу тиба наберем. Давай так. Так, Славик, держи эти куртки на подстилку. А я целлофан пойду пока расстелю. То не очень хочется, чтобы снаряга грязная была.
Ебать. Так. Надо картончик расстелить. Давай его сюда как-то спускай. А, куртки, давай куртки. Давай, давай. Вторую. Все, спускайся и помогай Димону сумку спустить. Славик, ты что, спуститься не можешь? Заебал ты своими коленями. Нет. Главное, чтобы ты не уебался. Теперь помоги Димону сумку спустить сюда. А я начну пока развеску всю. Давай, кидай ее просто ко мне здесь. Подожди. Давай. Какие наколенники, нахуй? А нехуй их кидать туда было. Так, а тут у нас обрыв, да? Ебать, тут прикольно. Но опасно. Что нахуй надо туда лезть? Оп, оп. Смотри тебя, чтобы никуда не стать, потому что, блядь, всяких арматурин, всякой хуйни торчит. Что пиздец. Так, это куртка. Блять, нахуй надо. Сейчас я ее накину, пока на себя тут продувает как-то. Да я понял уже. Ну извини, что слабо. А. Так. Так. Одному человеку. Ну первые спуски, да, потом уже нахуй надо.
это мы завязываем на контур узелочек. Все, нахуй туда. Оп, одна точка готова. Так, а сюда мы будем протекторами делать. Говна. Да, можно было эти веревки не брать сегодня. Какой подлиннее, этот подлиннее вроде. Ну, минут 10 мне надо. Думаю, спешка нам тут ни к чему, да? Типа нахуй надо. А мне сегодня на смену. Ага, это нихуя себе, одна длиннее, другая короче выходит. Нехило, нехило. М? Нахуя? Ну, бывает, я тоже много чего хочу. Блять, я еще по-другому сделаю. Типа эти веревки кусок. Так, тяни за веревку эту. Давай. Давай. Ну что, дальше справишься. Да можно было взять, только нахуя этот получше все-таки. Сюда. А сюда мы маленький протекторчик сделаем. Блять, что они такие короткие, вроде же подлиннее были. А? Здесь один большой карабин. Сюда поставим. Стоит формочка. Так. Так. Веревочки, веревочки.
Славик, на, зацепи тут карабин на эту петлю. Вот ты закручивай. Готово? Ну все, он закручивает. Излишки. Так. А он все тут и лежит, наверное. И сюда, ебать. Ёпта. Оу. Ну бля, можно что-нибудь сюда вот подсилить, да, вот надо. Если есть что-нибудь. Бля, можно картон, в принципе, из-под салафана взять. А с это говно. Давай, доставай. Я сумку подниму и доставай. Да, давай, она не легкая. Картон просто доставай весь и все. Давай, тяни. Он вытянет. Нормально, он там просто за штырь цепляет. Давай, расстилаю полушту. Пускай он посередине будет, Паша. Тут будет с одной стороны человек и с другой стороны. А сейчас я вам эту хуйню еще пристрахую. Одну. Есть место одно. Никакой нагрузки она на себя не несет, на всякий случай пускай будет. Ну что, Димон, с тобой двойка первой. Погнали тогда. Так, сейчас. Нет тебя, ты ж можешь чисто устройство отщелкнуть и все, тебя ж. Ладно, пускай будет. Вон твоя веревка, вот моя. По левой? Да. Я буду рядом с тобой спускаться. Покажи. Так. Вроде бы